Держу. Всем привет, с вами я, Кира. И сегодня я вновь вышла прогуляться по солнечной Анапе. Привет. Эй, ты не мог бы свалить отсюда? Я вообще друзей своих жду. Извини. Я скоро уйду, мне просто нехорошо. Сейчас отсижусь. Послушайте. Да ладно, садитесь. Все началось пару дней назад у меня на работе. Да подождите чуть-чуть. Я еще успею заплатить. Ну не забирайте мою квартиру. Да пошли вы, козлы. Да как все достало-то, а? Так ты съезди куда-нибудь, отдохни. Отдохнуть? А куда? Да в Анапу. В Анапу? Да, в Анапу. Там море, тёлки, пляж и белая, мать его, шляпа. Здравствуйте. Здравствуйте. А куда едем? А где здесь можно круто оторваться? Брат, да ты нормальный? Есть тут вариант один. Ну, девушка есть. У нее по-любому мужика давно не было. Хочешь, познакомлю? Да у меня с девушками не очень. Я просто стеснительный. И вообще мне с девушками не везет. Понятно. А знаешь, с чего хороший отдых начинается? Нет. С кокоса. Будешь? А давай. Снежанна. Петя, то есть Петр. Так вот, а потом мы... А может в ресторан? А может быть, просто погуляем? Давай выйдем за этот прекрасный вечер, за наше знакомство. По-моему, вон там мой платочек валяется. Где? Да вон там. Подними, пожалуйста. Вот так я и оказался, непонятно где, в чужой одежде, и не знаю, где Снежанна. Фраер есть денежный. Ну, как обычно, на старом месте. Да ты достал меня уже, хоть бы один выходной мне дал. Короче, завтра заеду в 19:30. Все. Я главный в городе злодей. Я облапошил вас как детей. И если приехал ты к нам отдохнуть, значит тебя надо обмануть. Здрасте, вы Зубков? Здравствуйте, да, я. Меня зовут Петр. Я пришел сообщить о готовящемся преступлении. О, как. Скажите подробнее, что произошло. Это все этот таксист со своей бабой. Они ездят по городу и грабят туристов. Так, подождите, что за таксист, что за баба, какая машина, какой номер, где вообще есть у вас свидетели, какая-то конкретная информация? Нет. Но у меня есть место, где они будут грабить следующего. Да, сейчас мы пойдем, всем отделом подорвемся, забросим дела по поимке опасной банды и займемся вашим таксистом с этой бабой. Идите, пожалуйста, вон дверь и уходите. Не мешайте нам работать, пожалуйста, Петр.
Папа в опасности. Эх, был бы сейчас супермен. Она, по-моему. Ну, надо не мне помочь. Этому городу нужен герой. Привет! Алло, братан, прикинь, тут, короче, какой-то придурок со мной, короче, драться хочет. Сейчас тебе видео пришлю. Ладно, разберусь, перезвони. Да отойди, нормальная кепка. Тихо, тихо, тихо. Успокойся, что ты нервничаешь, бля? Кепка нормальная, себе заберу. Да отойди ты уже, а. Ладно, капитан. Верну я тебе кепку. Только угадай, в какой руке? А в той же, где у меня жетон? Ну чё, спасибо вам за помощь по поимке опасной банды. Если бы не вы, мы бы их не задержали. Капитан, у меня к вам будет маленькая просьба. Валяй. Ну ладно. Новости посмотрю. Здравствуйте, дорогие телезрители! У нас сегодня срочная новость. В Анапе появился самый настоящий супергерой, который борется с преступностью и помогает сделать наш город чище. Полиция пока отказывается комментировать это, но мы уже знаем из анонимных источников, что Анапомен, так он себя называет, уже помог в задержании опасной банды мошенников, грабящих туристов. Что ж, теперь наш город под надежной защитой.